город у нас уже. Вот мы приехали от деревни. Мы едем в Владимир. Нам осталось ехать час Владимир. Владимир я вас познакомлю с моими грибы продают. Самые вкусные, самые сладкие, самые гладкие грибы. Да, сладкие, бывают. Соленые, тогда бы не в рифму было. Соленые. Если у вас возникает вопрос, с кем я еду с бабушкой из Польши. Пап, скажи привет. Так, вот мы уже приехали во Владимир. И сейчас мы едем на остановку, чтобы поехать к моим двоюродному брату и сестре. Чьи-то ноги, чьи ноги, чьи ноги. Это Поппи ноги. Нет. Это ноги Поппи. Ты зачем в кадр, Поппи, вылезаешь, когда не надо? Мы уже подходим к нашему дому. Вот сидит Поппи, вот пакет. Там у нас малина, мы скоро будем есть. Бабушкина сумка. И вон там, если будем туда вот пройти и повернуть направо, то тогда мы увидим наш дом. Мы приехали. Это да. Итак, сейчас мы идем на прогулку. Если вы спросите, почему я вам не показала мою сестру Арину, так как она заболела и не в состоянии показаться. Мы поэтому идем гулять только с Даней. Даня, покажи там что-нибудь. Привет, скажи. Вот какая у нас площадочка. Тут я уже здесь, кстати, была. Где? На площадочке. И во Владимире тоже, да. Во Владимире я 3 раза была, это 4-й. А когда ты первый раз была? Когда мы уезжали в Турцию-то с вами. Давай вот на этой карусельке покатаемся. Ну хотя бы 1 раз. Давай вместе. Давай. Вот сейчас тебя буду снимать, что неудобно. Крутишься! Дань, тоже что-то быстро. Дань, это как экстремально, вот так вот. Одной рукой. Я в Турции каталась на таком корабле, который качается очень сильно вот там. Я на самом краю качалась. Я на самом краю качалась. А есть карусель. Часики. Я на ней когда с бабушкой ехал, и с Вовой. Это где было? В Крыме. А. Вот. Раз там карусель в часики, там каталась, мы чуть с Вовой не обвисели. А что там страшно? Да мы визжали во всю голову. А как там кататься-то? Ну, резкие повороты. А, понятно. Понятно, там вылетают. Там просто... Давай покатаемся еще раз что-нибудь, на чем-нибудь. На чем это на ком? На чем Салютик. И салютик, блин, тебе на голову. Да? Хороший Мишка, хорошая статуя, хороший дедушка. Хочешь на дерево залезть? Очень все мило. На какое дерево? На какое? Вот на это можно или на то. Ну давай. Если там удобно залезать, то я залезу. Сюда надо подсесть. Смотрите, мы лошадку нашли. Вау. Нет, а эта девочка, интересно, где лошадку? Катя у нас залезает на паутинку. А ты нельзя упасть? Или можно? Не знаю, наверное, можно. А что ты мне сразу-то не сказал? Ладно, я уже пошла. Надеюсь, ничего не будет.
А как ты там слышишь? Как? Так, попой в косяк. Я залезу, ты на меня смотри. Как я буду слезать. Как ты получилось? Иди сюда поснимай. Я буду залезать. Да. Снимай меня, смотри, как прикольно будет. Ой. Ух ты, Катя, а ты что, собралась прыгать в огромный унитаз? Только не смывай меня. Залезаем. Только ты камеру поаккуратней. И себя поаккуратней. Я почти залез. Все? Давай мне камеру только снимай. Ой, тянется моя рука. Да-да. Ой, да ты не трясешь тут. Что, не тряси, не тряси, не тряси. Я сяду, чтобы нормально снять, чтобы мой палец было не видно. Я вырежу. Мы залезли, дай. Вот такая. Да, конечно, я шучу. Вот самая высокая вот такая высота. Все, давай. Давай-ка мою камеру. Простите, мы, кстати, боимся прыгать. Да, я очень боюсь. Знаете, как тут высоко. Так высоко, то что я уже прыгал. Бум! И Катя не смогла. Да, я Вызов проигран. Ага. не играла, потому что эта игра очень Можно даже так поснимать. Хотя так лучше. Давай слезай, ты обезьяна недоделанная. Убегаем от нее. Да, не бегай с камерой, а. Почему? Камера играться нельзя? Да, мы сейчас ходили в магазин, настало солнечно. Ну что ж, это было все. Это был мой первый совместный влог с моим братом Даней. Ждите еще влогов на протяжении этой недели. Потому что в конце мы поедем в Галич. Пока. Я добавил. Пока. Ну, помаши.